Приветствую вас, дорогие друзья, вы на канале Лесной Тропарь. Некоторым людям просто не приходилось задумываться о том, что лес — это величественное творение природы, но иногда в нем приходится выживать. И именно в таком случае каждый человек обязан знать, как добыть огонь, ведь с ним шансы выжить повышаются во много раз. Но в этом видео мы рассмотрим вариант разжигания огня от открытого пламени, то есть от спички или зажигалки. Также расскажу вам некоторые ошибки, правила и нюансы. Поехали! Итак, как же разжечь костер от А до Я? Мы уже определились, что у вас есть спичка или зажигалка, а значит вы можете добыть открытое пламя. Далее вам необходимо добыть дрова. И тут мы встречаем распространенную ошибку. Зеленое, то есть живое дерево, очень плохо горит. Но несмотря на это, некоторые люди убивают живое дерево, так еще и костер у них не загорается. Чтобы не мучить себя и природу, в качестве дров необходимо использовать сушеную древесину. Но и тут не все так просто. Сейчас в Российской Федерации существует закон, запрещающий валить деревья без специального разрешения. Как живые, так и уже засохшие, но еще стоящие на корне. Поэтому нам нужен валежник, то есть то дерево, которое уже упало. Хотя по факту я считаю, можно повалить дерево собственными силами, но без помощи пилы, топора и так далее. Если дерево поддастся легко, то оно и так бы стало в скором времени валежником. Логично? Логично. Итак, обязательно нужно собрать дрова всех толщин. От самого толстого бревна, который вы сможете унести, до маленьких веточек. Тут есть некие нюансы. Если вы находитесь в березовом лесу, знайте, что найти сухой, а не сгнивший валежник сложно, так как береза после смерти гниет очень быстро. И еще, обязательно добудьте березовую кору, так как это очень хорошая растопка. Если же вы находитесь в сосновом лесу, то лучше всего будет собрать вот такие дрова с тонким слоем мха зеленого цвета. Такие ветки очень хорошо горят, знаю на личном опыте. Лучше всего, если вы их добудете прямо с дерева, так как они хорошо обдуваются и точно будут сухими в любую погоду. Хотя и под ногами такие ветки ничуть не хуже, конечно, если они не сырые. Также в этом случае для растопки вам необходимы сосновые веточки размером со спичку. И горят они, кстати, тоже не хуже. С дровами разобрались. Теперь нам необходимо определиться, какой вид костра мы будем использовать. Вы спросите, а зачем же он нам нужен? А я отвечу, разные виды костров нужны для разных целей. В данном случае у меня нет определенной задачи, я хочу лишь согреться. Поэтому просто будем подкидывать дрова беспорядочно, то есть на глаз, чтобы поддерживать температуру. Теперь переходим к самому главному – разжиганию очага. Тут тоже необходимо понять, какой вид разжога нам использовать. А существует их 8. Самые основные – это шалаш и колодец. К слову, второй мне нравится больше, поэтому будем использовать его. Раскрою вам один нюанс. Колодец следует складывать таким образом, чтобы самые тонкие ветки оказались внутри, более толстые в основе колодца и еще более толстые по мере увеличения его высоты. Совсем высоким его делать не стоит, так как он может обрушиться и затушить разгорающееся пламя. Далее ложим в колодец растопку, которую мы заготовили ранее. Конечно, с березовой корой будет легче, но и маленькие сосновые веточки горят очень даже хорошо. На этом этапе многие допускают ошибку. Как мы знаем, огню для горения необходим кислород. Поэтому ни в коем случае нельзя накладывать очень много веток. Они препятствуют поступлению кислорода, и костер у вас, скорее всего, не загорится. Необходимо понемногу подкладывать веточки и по мере увеличения пламя увеличивать их количество, а после подкидывать более толстые. Дам совет. Чтобы дело шло быстрее, вы можете раздувать угли. За счет этого происходит их резкое раскаление и, как следствие, поднятие температуры. Но есть одно «но». Нужно это делать правильно, иначе вы, наоборот, все потушите. Секрет в том, что нужно дуть как можно ближе к углям, при этом желательно подольше и с достаточной силой. Рассказать, с какой силой надо дуть, я вам, конечно же, не могу. Но стоит самим потренироваться. Если вы делаете все правильно, то вы увидите, как уголь еще больше раскаляется, почувствуйте поднятие температуры, а еще он начнет быстрее прогорать. Кстати, если вам нужен костер на более долгое время, чем, скажем, час, то вам следует положить бревна потолще, так как они будут прогорать дольше и сделают угли, которые очень долго сохраняют тепло. Причем, если у вас огонь потухнет и останутся лишь угли,
то его будет легче развести даже, чем от спичек. Просто нужно приловчиться и понемногу раздувать их, подкладывая растопку. Появится огонь. А что делать после появления огня, вы уже, надеюсь, знаете. Друзья, если это видео вам понравилось и было полезно, пожалуйста, оцените его лайком, а если наоборот, дизлайком. Также выскажите свое мнение в комментариях. Может быть, я что-то не упомянул или неверно что-то сказал. Подписывайтесь на канал, если хотите еще больше подобных видео. Всем до скорых встреч! И не забывайте, что мы все обязаны природе своим существованием, поэтому относитесь к ней уважительно. Пока. И все-таки как же он замечательный. На него можно любоваться вечно. Он просто завораживает.